Всем привет! Меня зовут Андрей Жердев. Я с семьей проживаю в Португалии и хочу записать небольшой видеоотзыв о продукции и о результатах от компании Coral Club. Я, наверное, как и многие, когда познакомился с маркой, тоже был скептиком. Когда видишь чужие результаты, как-то не сильно веришь, потому что это все-таки не твои люди, не твое окружение, не ты сам. И сложно поверить. Вот. Но столкнулись с той проблемой, что у нашего сына 8 лет в Португалии, здесь 2 года подряд обострялась аллергия. Причем такая странная. Он с августа по декабрь начинал покашливать. Причем это так, типа вот так вот. И каждые 20 секунд. Мы давали противоаллергические, нам врачи сказали в центре здоровья, что это банальная аллергия, но тем не менее 2 года эта аллергия никуда не девалась и начиналась и прекращалась вот в декабре. Вот. Когда мы познакомились с коралловым клубом, мы поняли, что нужно сделать ребенку антипаразитарный комплекс, потому что мы делали аптечные, и он очень плохо отходил от них. Вот. И сделали антипаразитарный комплекс, включающий парафайт, опис-стоп, КМД, листья черного ореха и папайю. Решили такой немного усиленный, потому что, чтобы перестраховаться. Мало ли, вдруг действительно что-то есть. Вот. И что я хочу сказать. Понятное дело, что я глистов не высматривал нигде ничего, но хочу сказать, что вот уже год у нас нету этой аллергии. То есть она прошла. Я это связываю с тем, что, скорее всего, в Португалии у нас сильно очень влажный климат, и в квартирах тоже очень влажно, и очень часто появляется плесень на стенах. И у меня подозрение, что просто в легких развился некий грибок, который вызывал вот эти вот сокращения гортани, и происходил кашель. Даже не кашель, а бухыканье такое, я бы так это назвал, потому что это был не кашель. Вот, поэтому я надеюсь, мой отзыв будет кому-то полезен, потому что, может, у деток есть похожие проблемы. Я теперь полностью доверяю продукции. Это для нас продукты номер 1 вообще из всех. Мы другого ничего даже и не ищем, и не хотим искать, потому что все довольны. Вот. Если будут какие-то вопросы по продукции, обращайтесь к своим рекомендателям. Я думаю, они обязательно вам помогут подобрать под ваши ситуации, под ваших деток или под вас, взрослых, нужные продукты. Всем хорошего дня, классного учебного года. Не забывайте проходить паразитарные комплексы перед школой. После пляжа это особенно актуально. Всем пока!